внучка Катенька, которой 17 лет исполнилось. У нее начинается кашель. Я ее смотрю, ставлю ей, конечно, магнитные банки и сказала: вот тебе даю 2 моксопластыря, один наклей на передние точки зоны иннервации органов бронхов и между лопаточную область. Она наклеивает. Говорит, прогревается все до самых вот пяток. Прогрелось. И у нее кашель практически сразу ушел. После этого там заболевает дочка, потом внук. И я их всех вылечила, можно сказать, моксопластырем. Отличный результат.